Алиса тут стоит и всю сетку вот подрала, рвется вовнутрь кухни. А я тут место, откуда она просится. Сейчас на камеру ведет себя очень прилично. Куда ведешь? А, ну как всегда. Там нету ничего. Два дня днем спала. Сегодня ночью опять гуляла. Нету там. Пустить? Иди погладиться. Иди сюда. Иди. Холеная становится такая. Шубка приличная у девочки. Иди сюда. Он говорит, пусти туда, там мясо. Алис, все мясо разморожено уже и приготовлено. Что там сырого нету. И вот в таком вот она состоянии. Потому что всю ночь она тусила. И в часов, наверное, 8 утра красотка поела и пошла спать. И вот так вот она себя чувствует прекрасно. Никуда двигаться не хочет. Ну, Алискин. Погладиться.